знаете, надеялся, что это все быстро выкупят, и выпьют, и будут приходить за следующим пузырьком. Ты пьешь и чувствуешь такой прилив сил, что никакой Микки Рурк тебе не поможет. Товарищи взяли и тюрьма посадил. Жаль. Вот так. Супер. О, блядь, идиоты. Ебаные папуасы, блядь, едьте или не едьте, сука. Пиздец. Дебил, блядь. Набей ему ебало, набей, блядь. Сука, правильно. Марина Юрасова, вона ж млада, такий собі джаз-фольк. Скрипка, до речі, про той самий паризький момент осяяння також згадує. Співали нібито пташки-синички. І зараз... Я уж так боюсь, что... Вот о чем вот так сидеть рассказ. Вот куда? Все. Да ешь, надо сохранить. Ой, блин, что ты гад. обзор сейчас будет закрывать. Да. Сука! Ёбаный, он меня не увидел, дурак, бля.
должен оказаться вторым при старшем бронзовом чемпионате рождения. Рекордом Москвы отъезда Константиновича вам пришлось Питер, предыдущая всем поздравляю, номер 2337, 34 цифры заканчивается. Телефон не занимает свой аппарат. Звонить мы сейчас не будем. Остальных отправляем на... Почему тут отлично сидят на теле? Модная витрина. Наряду с традиционными толстовками и мастерками очень актуальны лаконичные спортивные кофты с длинными рукавами и овальными вырезами. Модная витрина. Что касается цветового решения, то в 2014 году советуем отдать предпочтение ярко-красному, желтому, синему, белому, черному и различным сочетаниям. Приехали. Ну все. Так, свободу. Не просил глаз любви, но сердце разума. Не проси остаться, когда уйти судьбой приказано. Колкими фразами бросаешься ему вдогонку. Ты не хотела сделать больно, да только без толку. Не проси прощения. Че, блин? Твою мать, блядь. Ну и чё? Ну кто отвечает? Молодец, нахуй.
в одеяло. В ближайшее время будет проведена экспертиза для установления причин и точного времени смерти. Также следствием ведется работа по установлению лица, причастного к данному. К событиям в Кузбассе. Выходим быстрее!